День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшим таял уголек. Были версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дождливым вечером, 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 когда пилотам, скажем прямо, делать нечего, мы приземлимся за столом, поговорим о том, о сём, мы нашу песенку любимую споем. Пора в путь дорогу, дорогу дальнюю, дальнюю, дальнюю идем над милым порогом. Качнусь серебряным тебе крылом. Пускай судьба забросит нас далеко, пускай ты к сердцу только никого не допускай. Следить буду строго, мне сверху видно все, ты так и знай. Мы друзья, перелетные птицы, только быт наш одним не хорош. На земле не успели жениться, а на небе жены не найдешь. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Я уходила тогда в поход в суровые края, рукой взмахнула у ворот моя любимая. Рукой взмахнула у ворот моя любимая. Бьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты в белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Белеет ли в поле пороша, пороша, пороша? Белеет ли в поле пороша, или гулкие ливни шумят? Стоит над горою Алеша, Алеша, Алеша. Стоит над горою Алеша, в Болгарии русский солдат. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорики вешние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный,
и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Смерть не страшна, с ней не раз мы встречались в пути. Вот и сейчас надо мною она кружится. Ты меня ждешь, и у детской кроватки не спишь, и поэтому знаю, со мной ничего не случится. Синенький скромный платочек падал с опущенных плеч. Ты говорила, что не забудешь ласковых радостных встреч. Порой ночной мы распрощались с тобой. Нет больше ночи, где ж ты, платочек, милый, желанный, родной? Над городом встали, в воздухе пахнет грозой. За далекою Нарвской заставой парень идет молодой. Далека ты, путь дорожка, выйди, милая, встречай. Мы простимся с тобою порога, ты мне счастья пожелай. Мы простимся с тобою порога, ты мне счастья пожелай. Курганы темные, солнцем опаленные, и туманы белые ходят чередой. Через рощи шумные и поля зеленые вышел в степь донецкую парень молодой. На границе тучи ходят хмуро, край суровый тишиной объят. У высоких берегов Амура часовые родины стоят. У высоких берегов Амура часовые родины стоят. Эх, путь дорожка фронтовая, не
Не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела. Я люблю тебя, жизнь, что само по себе и не ново. Я люблю тебя, жизнь, я люблю тебя снова и снова. Ты видишь, окна зажглись, я шагаю с работы устала. Я люблю тебя, жизнь, и хочу, чтобы лучше ты стала. Прогони его скорее и забудь. Окаянный, окаянный, но любимый, желанный, разберемся сами как-нибудь. Говорит мне родня, пропадешь, что разбилась однажды, не склеится. Счастье женское разве поймешь? Вот и я продолжаю надеяться, а в любви, коль душой не кривить. Много светлого есть и туманного, даже дня не могу я прожить без него, моего окаянного. Окаянный, окаянный, слышу это постоянно. Прогони его скорее и забудь. Окаянный, окаянный, но любимый, желанный, разберемся сами как-нибудь. Здравствуйте, дорогие наши телезрители. Мы начали очередную программу по письмам. Виктор и Светлана Холины по вашим многочисленным заявкам спели веселую песню «Окаянный», песня «Караоке». Именно такая была просьба, но у нас есть такая запись, поэтому мы вашу просьбу исполнили. Писем, как всегда, очень много, даже, пожалуй, больше, чем обычно. Просто вот горы писем отовсюду, как говорится, от Москвы до окраин. Письма замечательные, очень содержательные.
вот многие из вас пишут огромные письма, понимая, что я их не прочитаю все в программе, просто нет такой возможности, но все равно вы выговариваете, все равно вы считаете нужным все это написать, а подвигают это наши герои и наши песни, я вас прекрасно понимаю. Вот, например, написала большое письмо Нина Тихоновна Шиян из Казахстана, вот всю тут свою жизнь описала. Очень трогательно, очень интересно, ну, здорово. Или вот прошла передача с Виктором Малым, и пришло письмо, такой отклик из поселка Зауральский, где близкие Борозинец Ивана Никитовича, ветерана войны, вот они увидели в Виктором Малым вот этого человека, который фронт прошел с аккордеоном и также пел. В общем, столько много очень добрых, теплых слов. В общем, здорово. Письма потрясающие, а вот это письмо, оно просто ошеломило. Я вначале даже растерялся, думал, может быть, тут подшучивает надо мной. А письмо большое. Нет, прочитал еще раз. Все серьезно. Люди хорошие пишут. Каратаева Екатерина Михайловна и Виктор Семенович, села Октябрьское, Октябрьского района. Вы только послушайте, что они пишут. Я вот Павла прошу вот показать. Вот у меня красненько подчеркнуто. Когда начинается передача «Искры камина», то наша собачка, ее зовут Тосик, где бы он ни находился, бежит бегом к телевизору и усаживается перед ним и тоже, так сказать, подпевает. Вот представляете? Причем, значит, вот супруги Каратаева пишут, что Тосик реагирует только на программу «Искры камина». Ну, Значит, у кого живут собачки, знает, что собачка, она все понимает, хозяева разговаривают с ними, вот собачка только говорить не может. Вот действительно, это очень серьезный такой вопрос, почему даже животные с удовольствием смотрят нашу программу. И я хочу обратиться к помощи вот такого, чтобы объяснить это, к помощи известного кинорежиссера Андрея Кончаловского. Недавно по одному из центральных каналов было интервью с ним, и он рассказывал о новом фильме. Его еще никто не видел. Этот фильм о некоем почтальоне, о его белых ночах этого почтальона. И ведущий программы сказал, что это будет, вот сведущие люди говорят, что это будет самый выдающийся ваш фильм. Хотя в этом фильме снимался всего один профессиональный актер, остальные все просто люди из народа. И Кончаловский сказал, что в мире существует очень много театров, актеров, потрясающих спектаклей, гениальных фильмов и так далее, и так далее. Но все это, как сказал Кончаловский, только серебро, а золото, оно в жизни. Вот жизнь и есть золото. Но не вся жизнь золото. Это золото надо в жизни еще найти. И он сказал, что вот я этим фильмом пытался вот найти это золото, ну вот в надежде, что у него получилось. И мне были очень близки эти слова, потому что мы этим занимаемся в нашей программе «Искры камина». Мы ищем это золото. Потому что серебра везде много. Приходи в любой дом культуры, клуб, в концертное учреждение. Там серебра сколько хочешь. А вот найти золото – это целая проблема. И для этого, ну, в общем, много что надо уметь делать. Кое-что нам удается, и поэтому эти письма, поэтому эти горы писем, что наши песни и герои наши, которые исполняют эти песни удивительным образом, они вот вас как-то вот подвигают на такие размышления, на такие письма. И, конечно, нас это радует, и мы и дальше будем также идти. И сейчас я вам предлагаю послушать, ну вот абсолютное золото и нашего Челябинского клуба «Гармонь», и села Кременкуль, и всего Южного Урала, это творчество ансамбля Митрофановна. Вот это абсолютное золото, и очень хорошо, что это золото признанное. Поэтому давайте еще раз караоке послушаем в исполнении Митрофановны очень хорошую песню. Я думаю, вам понравится. Смотрим. Сыпал снег булавному под ноги, в спину дул попутный ветерок. Ехал я проселочной дорогой, заглянул погреться в хуторок. Ехал я проселочной дорогой, заглянул погреться в хуторок. Встретила хозяйка молодая
как встречает родного семья. Горницу любезно приглашая, ласково смотрела на меня. Горницу любезно приглашая, ласково смотрела на меня. А на утро встал я с позаранку, вышел я Буланова поить. Вижу, загрустила хуторянка и не хочет даже говорить. Вижу, загрустила хуторянка и не хочет даже говорить. Руку подала и ни словечко, даже и не смотрит на меня. Снял тогда с Буланова уздечку, расседлал Буланова коня. Снял тогда с Буланова уздечку, расседлал Буланова коня. Так и не доехал я до дому, затерялся где-то вдалеке. Что же делать парню молодому, коль пришлась девчонка по душе? Что же делать парню молодому, коль пришлась девчонка по душе? Держу в руках традиционно не просто большую, огромную пачку писем. Вот я Павла, нашего оператора, прошу ее показать. Она у меня связана, так скреплена, чтобы не разлетелась. Это все Виктору и Светлане Холиным. Вот тут они начитаются до слез, что вы о них и в их адрес пишете. Ну и везде просьба выслать диски, вы все получите. Только надо какое-то время ждать, пока я это все переправлю, пока ребята разберутся с этими письмами, но они вам все пришлют. Ну, а те, кто живет рядом, в Челябинске, в Челябинской области, я в очередной раз приглашаю вас на фестиваль. Большой фестиваль, который уже, в общем, к концу подходит. «Играй гармонию уральская», посвященная 80-летию нашей любимой Челябинской области. Вот наша красочная афиша. Последние мероприятия этого фестиваля, как всегда, последние, они самые интересные, самые яркие, поэтому вы встретитесь тут и с Митрофановной, и с бедовыми ребятами, и с Веткой Сирени, с Убатей, Виктором и Светланой Холиными, с золотой десяткой гармонистов Южного Урала. Поэтому берите с собой друзей, родственников, соседей и во дворец железнодорожников на гармонь. А там вы увидите все наши диски, их у нас очень много, не только Холиных, и вам все у нас понравится. Мы в каждой нашей передаче определяем лучшие письма. Лучшее письмо, обычно одно письмо, сейчас мы решили два письма. Во-первых, мы награждаем Каратаевых из Октябрьского района. Это та семья, где живет Тосик, который любит нашу программу и только нашу программу смотрит. Мы вам отправим два наших диска главных, «Звездные песни» клуба «Гармонь», первый и второй выпуск. И пусть и вы, и ваш Тосик, значит, смотрят наших героев, наших артистов из Кракомина. И вот еще одно письмо. Удивительное письмо. Оно не очень большое. Оно пришло из Магнитогорска. Написала Симонова Елена Григорьевна. Ей 86 лет. Она, знаете, короткое письмо, но такое очень емкое. Она прожила очень трудную жизнь. Очень трудную жизнь. Отец в 1942 году погиб на фронте. Мать перед войной умерла. В общем, это такое военное сиротство. Ужасно, конечно, что им пришлось пережить. Но вот одно предложение, оно меня просто шокировало. Вот она пишет: «Обид ни на кого у меня нет». Понимаете, вот сколько в наших людях такого добра, позитива. И мы вас, Елена Григорьевна Семенова из Магнитогорска, также награждаем вот этими двумя дисками «Звездных песен» клуба «Гармонь». Вы просите прислать вам наложенным платежом. Мы вам просто так, в качестве подарка это пришлем. И смотрите, и слушайте на здоровье. А участниками нашего фестиваля многие наши замечательные таланты вот этого юбилейного, о котором я говорил, в том числе и великолепный популярный ансамбль «Уральская гармонь» Дворца железнодорожников, которые сейчас для вас поют модную, популярную, любимую народную песню. Смотрим.
ивушки, а поля зеленые, что же вы наделали? На любовь ответили. Ой, ивы, ивушки, а поля И последняя традиционная страница нашей программы поздравительная. Внимательно слушайте, кто кого с чем поздравляет. Семья Меркуловых из Челябинска поздравляет с юбилеем Блинова Ивана Михайловича из Снежинска. Карпинская Ольга Дмитриевна, ее дети и внуки из Казахстана поздравляют с 60-летием своего мужа Николая Францевича. Егофарова Дина Сабирьяновна поздравляет с днем рождения свою сноху Егофарову Марину. Они живут в Уйском районе. Чешкова Раиса Петровна из Казахстана поздравляет с 25-летием свою внучку Назмышеву Наталью Александровну из Курганской области. Семья Селивановых из Челябинска поздравляет с юбилеем сестру Ливанову Нину Григорьевну. Дети и внуки Батаевых Николая Васильевича и Валентины Ивановны из Рязани поздравляют их с золотой свадьбой. Попова Марина поздравляет с днем рождения своего деда Юдина Петра Васильевича. Он живет в Копейске. Кашбакову Галину Илларионовну из Кослей с днем рождения поздравляет Нина Николаевна Шабалтас. Многочисленные родственники из Читы поздравляют с днем рождения Алюнину Лидию Никитичну, проживающую в селе Далмасово Забайкальского края. Супругов Марковых Александра Вениаминовича и Веру Васильевну из поселка Комсомольский Брединского района с 40-летием совместной жизни поздравляют друзья. Несколько поздравлений пришло из села Уйско-Чебаркульское Октябрьского района. Сырбу Виктора Власовича с днем рождения поздравляют семьи Лабыкиных, Ветровых, Руденко, Мартынюк, Лобода. Руденко Татьяну Власовну поздравляет с 60-летием, а Руденко Валерия Викторовича просто с днем рождения. Сын Алексей и сноха Надежда из Коркина поздравляют с днем рождения Зырянову Алису Алексеевну. Семьи Худяковых и Ефремовых из Челябинска поздравляют с 60-летием Владимира Ивановича Скоропада из Усть-Катава. К этому поздравлению присоединяется еще жена Наталья и сестра Надежда. И я с удовольствием также присоединяюсь к этому поздравлению, потому что я Владимира Ивановича очень хорошо знаю. Он солист известного ансамбля «Малиновый звон» из Усть-Катава. Это наши активисты областного клуба «Гармонь». У нас, естественно, есть записи выступления этого ансамбля и Владимира Скоропада. И с нашими поздравлениями ваше, Владимир Иванович, выступление. Смотрим. Солнце над барханами плывет, караванщик Абдулла поет. Как бродягу жизнь носила, про девчонку, что любила, та, чьи губы словно дикий мед. Никогда такую не встречал, Абдулла девчонке прокричал. Зажигают в небе свечи, женщин ласковые речи, словно волны бьются о причал. Дай мне, дай мне, дай мне огня, приласкай скорее меня. А когда растает туман, вдаль уйдет караван. Буду с караваном кочевать, буду под луною ночевать. И тебя с веселой свадьбы, и тебя с веселой свадьбы темной ночкой буду воровать. Дай мне огня, приласкай скорее меня. А когда растает туман, вдаль уйдет караван. Дай мне огня, приласкай скорее меня. А когда растает туман, вдаль уйдет караван. Продолжаем поздравлять.
Лушникова Надежда Яковлевна из поселка Бреды поздравляет с 40-летием совместной жизни своего брата Николая Яковлевича Иванова и его жену Галину Ивановну, проживающих в Миасе. Меньшикова Галина Николаевна из Южноуральска поздравляет с майскими праздниками Шерохору Августу Елизаровну. Дети и внуки Лузан Владимира Петровича и Анны Александровны поздравляют их с 45-летием совместной жизни. Это село Николаевка Варнинского района. 4 подруги из села Каратабан поздравляют с днем рождения Лазареву Анну Федоровну. Валентина Константиновна Николаева из Верхнеуральска поздравляет с 87-летием свою маму Бабчинок Нину Николаевну. Мызгина Зоя Егоровна из Усть-Катава поздравляет удивительного человека, свою племянницу Булатову Надежду Васильевну с юбилеем. Надежда Васильевна живет в Ашинском районе. Ученик 4 класса села Петрушино Курганской области Шачков Данил поздравляет с 10-летием своего брата Лешу. Петкова Анна Ивановна, а также внуки и правнуки поздравляют с Днем Победы Неволину Александру Степановну. Она живет в Златоусте, ей 88 лет. Совет ветеранов НГЧ-2 Верхнего Уфалея поздравляет с днем рождения Будаеву Луизу Дмитриевну, Сычеву Валентину Николаевну, Бородину Валентину Ивановну, Наумова Юрия Борисовича. Нина Григорьевна из Трехгорного поздравляет с днем рождения Усачеву Лидию из Златоуста. И последнее поздравление. Дети, внуки и все родные поздравляют с золотой свадьбой Кавелишиных Надежду Васильевну и Михаила Сидоровича из Копейска. Ну и мы тоже всех поздравляем. Закончилась зима, наступили теплые дни. И на первое место вышла песня «Галина» в исполнении Виктора Холина. И у вас, видимо, есть желание, чтобы Виктор снова прогулялся по своей Орловке и поискал свою любимую Галину. Мы с удовольствием повторяем для вас эту песню. Ждем от вас новых писем. Пишите. Адрес у нас простой. Челябинск, площадь Революции 4, ОТВ, программы «Искры камина». Смотрите нас по пятницам и субботам в утреннем эфире телеканала ОТВ. И будет вам песенное счастье. И до новых встреч. Ходил по свету, колесил я много лет, да счастья так и не нашел. Детишек нет, жены вот тоже, в общем, нет, и на душе нехорошо. Видал я много разных стран и городов, ногами шар земной крутил, что было сел, да только в сердце свою первую любовь всегда носил. Растет, растет, возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду живет, живет. В этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет, в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Как я в армию пошел и от тебя все ждал письма, а друг соврал, что я другую там нашел, и ты поверила в слова. Я столько лет тебя пытался позабыть, бежал по свету, как чумной, не чуя ног, но разлюбить тебя, родная, разлюбить так и не смог, так и не смог. Растет, растет, возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду живет, живет. В этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет, в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. На голове полным-полно волос седых,
да кружит злое воронье. Видал я женщин умных, сильных, молодых, да не похожих на нее. Промчались годы молодые, но и пусть, и наше счастье еще будет впереди. А я вернусь, я обязательно вернусь. Ты только жди, ты только жди. Растет, растет возле дома калина, растет, цветет, на мою на беду живет, живет. В этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет, в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду.